Друзья, привет! У нас сегодня с вами будет вечерняя кабардинка 18.06.2023, но начнем мы с вами нашу сегодняшнюю прогулку с пикника у моря. У меня 16 числа, 2 дня назад, было день рождения, исполнилось 40 лет. Решили так отметить его на берегу моря, вас пригласить к нам виртуально в этот видеосюжет, поэтому усаживайтесь поудобнее, прожимайте кнопку «Мне нравится». Я вообще не хотел отмечать, на самом деле, вот такая цифра, получается, уже переломный такой рубеж, до 40, так 35, 36, 37, 38, как-то вот на одной волне, а потом 40, и кажется, что ты все, ты стал старик. Ну, ощущаю я себя где-то на 33-35. Хотелось бы на этой цифре остановиться, но понимаешь, что все равно годы бегут, и на самом деле вот с каждым годом, с каждым месяцем все быстрее и быстрее. Вот дни пролетают, месяца пролетают, вот год пролетает. Не знаю, как-то все ускоряется. Когда я был маленький, мне бабушка жаловалась, что, говорит, я старею, и годы летят, дни, месяца летят. Я вот как-то не понимал, как это. А вот сейчас уже, вот последние несколько лет, я это все больше и больше понимаю. Только проснулся, уже вечер. Только рассвет, уже вечер. Уже ночь. И вот так вот дни летят. В общем, загрузил я вас. Так, ладно, все, хватит. На позитивной нотке переходим к нашему пикнику. В общем, мы сегодня решили устроить пикник. Это будет у нас первая часть вечерней кабардинки. Набрали всяких вкусных штук. Взяли вот такой стол раскладной, коврик. В общем, все будем вам на море показывать. У нас кустарники дрог еще до сих пор цветут. А как они пахнут? Толя, ты нюхала эти кустарники? Да, я даже здесь чувствую. Обалденно вообще, запах такой. Находимся мы на самом краю, на мысе Дуоб. Будем вот тут спускаться к морю. Здравствуйте. Очень надеемся на закат или начало заката. Пока еще солнце высоко. Тут у нас есть лестница. Я здесь много раз гулял в межсезонье. Летом очень редко здесь бываю. Последний раз мы ходили вот с дедушкой Алиной Владимиром Ивановичем на Рио. Это у нас было... Когда мы на Рио ходили? Весной это было или зимой? С папой? Да. Наверное, весной. Я уже что-то и не помню, зимой или весной. В общем, ходили. Для тех, кому интересно, вот, друзья, мыс Дуоб, самый конец, и тут по лестнице спускайтесь к Рио. Высота здесь обалдеть какая. Ну и виды тоже того заслуживают. Какие интересные здесь цветы. Название не знаю. А, это почвопокровники. Вот отсюда еще красивый вид, высота такая. Смотрите, там внизу уже и борды на прокат дают. Они пляж здесь, смотрите, как оборудовали. Сделали деревянный настил, шезлонги, зонтики. Помню, тут раньше немножко иначе этот пляж выглядел. Изменилось все. И вот эта вся поляна, весь склон, смотрите, в этих почвопокровниках здесь. А лестница похожа на мем из интернета, когда пишут: та самая лестница то самое место 300 метров до моря. А там, смотрю, еще сделали такую маленькую, не лесенку, а такой мостик для выхода в море. Наверное, это для бордов удобно. Тут обрыв, видите, там табличка предупреждающая: осторожно, камнепад, как бы не шутки. Поэтому, друзья, всегда, если идете около вот такого обрыва, лучше ближе к морю двигайтесь. Это для вашей же безопасности все. В общем, вот, думаю, в этом месте сейчас столик поставим, коврик расстелим. Мы не взяли с собой купальники, я бы сейчас еще искупался. Ну, Ты же сказал, что все уже не погода будешь прекрасная, лето. И дедушке не дал с собой взять. Да у меня в машине запасные, если могу пойти подняться, он у меня там всегда есть. Так, ну что? Нет, у меня в рюкзаке сменка есть. Полотенец только не хватает. У меня там 2 плавок сразу. Ну, значит, Они дождались, они с мая месяца там катаются. Фуршетный столик, походный. Освещение прямо великолепное. А? Теплей? А мы сейчас тебе, Алин, дадим градусник. Давай померим температуру воды. Держи градусник. Провод опускай в воду. Пройди еще воду. Все, стой. Опускай его в воду.
Все, верхушку, которую ты держишь, не опускай. И сейчас стоим, замеряем водичку. 22,6. А ну поближе, Алин, подходи к нам. Покажем. Вот вам, друзья, сравнение. В Дивноморске сегодня была вода лед, а тут 22,6. Ну это не 20, как там было сегодня. Вот, смотрите, друзья, мне на день рождения креветка, доставка вкусной еды в Кабардинке сделала такой подарок. У нас сегодня с вами будет дегустация. Посмотрим, что внутри. Все контакты для заказа. Оля, начинать распаковку. Да, распаковка. Да, сегодня у нас будет наедалово. Так, здесь менюшка. Это васаби имбирь к роллам. Красивые роллы. Роллов офигеть сколько. Так, соевый соус, конечно. И что это интересно? Мне кажется, это чизкейки. Да-да-да-да, Нет, тоже это роллы. тоже роллы, это запеченные. Это был пакет, который легкий, второй пакет более Вот это тяжелый? более тяжелый, да. Ну, давай смотреть, что здесь. Но я знаю, что здесь много всего вкусного. Это супчик. Это сливочный суп с лососем и креветкой. Это для Леши, Для меня. для тебя. Это цезарь с креветочкой. Это для меня. Скорее всего, креветки съест Алина из А у салата. Алины есть кое-что тоже. Вот как раз для Алины. Для Алины Я отдельные знала. креветки, чтобы не тягало. Да, для Алины хвосты тигровых креветок в соусе терияки, кстати. Там 2 разных соуса. А для дедушки... А для дедушки у нас... Паста. Ух ты, какая паста красивая. Паста карбонара, да, для дедушки. Посмотрите, лодки сейчас все в сторону Рио на прогулке. И одна, и вторая, и Монако, и Торнадо. Чизкейки. Ну, какой день рождения без тортика? У нас чизкейк. Клубничный, получается, беленький с клубничным джемом. Самое. И что-то еще, даже не знаю, что это может быть. А, знаю, Леша, это тоже для тебя. Твои любимые? Да-да-да. Мидии. Мидии. Пиццу Попробуем. специально ж, да, положили. Знаешь, что ты пиццу любишь? Что там за пицца? Показывай. А ну давай смотреть. Кстати, мы такое еще ни разу не заказывали. Я первый раз увидела. Это у нас пицца, бекон и тигровая креветка. Тоже креветки. Да. Я, У нас креветочный какой-то такой эмоцион. я хочу эту пиццу попробовать. Пока Оля готовит стол, немного морского релакса. Вот вам Оля очень просит показать стол сверху. Ну, потому что, мне кажется, очень все красиво получилось. Да. Такой неординарный вкусный пикник у нас сегодня будет. Сейчас пицца улетит. Нет, там все хорошо. Там дедушка систему Ниппель Смотрит, придумал. да? Там камень оттопыривает картонку назад. Смотри, я, если честно, не помню, как они все называются, но примерно по роллам это Филадельфия с креветкой, это точно лис, это точно бонита. Вот это не помню как. Вот это Везувий, точно... не помнишь, ты брал? Вот это вулкан, точно, вот это вулкан, а вот это Везувий. А вот это у Алины, она, как обычно, это запеченный с лососем, самый ее любимый. А вот это, вот не помню, надо посмотреть чек. Самая забавная история — это научить дедушку Алины А как ты будешь? есть роллы палочками. Но мы сейчас не будем этим заниматься. Вилкой. Вилкой? Держи вилку. Я тоже, кстати, люблю вилкой есть. Сейчас. Алина решила отвернуться. Друзья, это получается та же самая сеть, что и Тайхаку в Дивноморске, только называется креветка. Меню немного отличается от Дивноморска. Ну, также можете заказать, вам привезут в любую точку Кабардинки. Лето вообще самое время для таких вот пикничков на берегу моря. В общем, у нас у всех, видите, сейчас рты заняты. Дегустация. Называется вот этот ролл. Я сейчас его попробовал. Блин, безумно вкусный. Это Везувий. Везувий. Но в Дивноморске такого нету. Это, получается, в Кабардинке такой есть. Очень вкусный. Интересно, какой у него состав?
Ну там вкусный состав. Пробовал вот эту Филадельфию, у нас получается с креветкой, да? Угу. Тоже обалденная. Убежал за тучи. Успели поймать солнечный момент. А вот ролл называется бонита. Здесь получается у нас внутри тунец, лосось, и все это сверху тоже стружка с тунца. Ну, прикольно, интересненько. И тут еще листик салата есть. Там вдалеке комета как раз сейчас мчится в сторону Новороссийска. Попробуем добавить зума. Надеюсь, хватит. Да, вот это максимальный зум уже. Мчится на конечную станцию. Подписчики рассказывают, что крайне популярна, как и в прошлом сезоне. Постоянно все билеты выкуплены. Удобно, дорого, красиво. Друзья, самое вот вкусное вот это вот мидия. Запеченные. Ням-ням-ням. Будешь? Ну, нет. Я буду. Это твои, да, Всё, твои любимые. Пробуем. Нет, они просто очень калорийные, поэтому хочется, но, наверное, может быть, завтра, если останется. Так, ну что, несколько роллов попробовала. Теперь хочу попробовать салат «Цезарь». Здесь вот такие вот крупные креветки. Помидорчик. Кстати, видите, у нас импровизированные тарелочки. Я только хотел сказать, что мы Да. сделали сами себе тарелки. Сами себе тарелочки, да. Ну, в принципе, почему нет? Довольно-таки живучий вариант. Да, значит, хейтеры могут начать нас разносить. Я думаю, да. Ну, ничего страшного, переживем. Кстати, друзья, вот кто со мной постоянно спорит по температуре морской воды, как раз-таки сегодня в Дивноморске с утра вода была 20 градусов. Все, кто говорит, что когда я замеряю, что вода 23, 24, 25, говорят, что вода 20. Вот сегодня в Дивноморске вода была 20. И вы могли ощутить на себе лично вот как раз-таки температуру 20. Она намного-намного свежее, нежели 23, 24, 25. Видите, вон. Комета еще ближе стала. Комета Севастополь. Так, ну давайте пробовать еще какую-нибудь роллу. Вот такую мы не попробовали с вами. Еще не знаем, что это такое. Интересно. Видите, я тоже вилкой. Я люблю роллы есть вилками. Как бы это смешно не смотреть. Тигровую креветочку. Креветусик. Ну вот эту еще попробовать роллу. Это у нас какая-то запеченная. Угу. Как называется, не помнишь? Это запеченная с лососем. Оля составляла список. Угу. Все возвращаются с прогулок. Кто-то в Кабардинку, кто-то в Новороссийск. Кстати, комета очень сильно сразу сбавила ход. Вон она там. Вот она вдалеке. Очень интересно услышать мнение Алининого дедушки. Что ему нравится, потому что для него это вообще еда такая вся новая. В деревне такого нету. Ну, довольно-таки сытно, все вкусно, да, оригинально, кое-где там, кое-что знакомое попадается. Ну, в прошлом году тоже пробовали, да? Но сегодня очень изысканный выбор, очень большой. Ну да, конечно, самые вкусные везуи. Вот эти вот белые, эти я не знаю, как название. Какие? Но самое вкусное вот, Везувий. да, вот ничего, это вот. Это уже Алина рыбу съела, Алина. Да, она Чисто рыбу, смотрите, сверху утащила и не при делах как будто. Ага. бывает, скажи. Всего мне понравилось хвосты тигровых креветок. А мне понравилась новая для меня ролла, называется лис. Здесь, если я не ошибаюсь, лосось на гриле, листик салата и сверху еще спайси соус. Ну, смотрится красиво и вкусно. Сливочный супчик у нас с креветкой, ты говоришь? Это здесь лосось и креветка, да. Ну, давай, пробуй. А ты что? Сама? Ну, я думаю, здесь, наверное, какая-то морская водоросль. Мы что-то подобное где-то кушали, я уже не помню только. Угу. Где это было. Ну, прикольно. Наверное, да, это все-таки... А там креветка сколько? Одна или две? как она, ламинария или как-то так называется? О, А может пошла и нет. охота, А может быть, просто какая-то пошла обычная охота зелень. на рыбу. А это рыба? Это Да. рыбка, лосось, да. Я думала, креветка. У нас охота на креветку, оказывается. Столько карбонару Владимир Иванович вообще будет впервые в жизни пробовать. Для него это просто, наверное, вермишель с мясом, да? Ну, похоже на что-то, как напоминает вермишель. Я смотрю, она здесь такая прям толстенькая. Ну, это все-то от теста. С бекончиком. Друзья, как по заказу пошли волны, и небо начало окрашиваться. Потрясающие цвета закатные, поэтому ловим эти кадры с вами.
Так, ну что, наш пикник подошел к завершению. Огромное спасибо за дегустацию, за то, что у нас сегодня получился такой вкусный вечер, за подарок Лёше. Это все у нас остается на завтрашний праздничный ужин. Ой, извиняюсь, завтрак. Завтрак. Кстати, пиццу тоже будем завтра дегустировать. Но дедушка попробовала, сказала, что очень вкусненькая. И подводя итог сегодняшнего такого вкусного вечера, могу сказать то, что всем больше всего понравилась вот эта ролла, которая называется Везувий. С желтым. Да, с вот этим Это кусочком абсолютно зелёного лука. новая ролла, новый вкус. Мы такую нигде не пробовали. Очень вкусно. Там такое сочетание Оля будет интересное. помогать. Мы меню-то не успели посмотреть. Если сейчас не стемнеет, покажем. А если темнеет, то уже дома отснимем. В общем, часы работы креветка, доставка вкусной еды с 10 до 24:00 по кабардинке. Скидка в день рождения 15%. При заказе 2000 рублей Калифорния в подарок. До 16:00 скидка 10%. Телефон для доставки мы обязательно продублируем. У нас прямо сверху видео, группа ВКонтакте также есть. Ну, получится, друзья, давайте потихоньку пройдем. Ставьте обязательно паузу, внимательно изучайте все позиции. Кое-что Оля закрыла пальцем, сейчас придержу, чтобы она убрала. Там сет номер 7, сет номер 8, 11, 12. Так, эти роллы. Фила, 2 самурая. Я как бы так бегло пробежался глазами. Мне кажется, что здесь в кабардинке у креветки гораздо больше выбора роллов, чем в Тахаку в Дивноморске. Вот ты согласна или нет? Смотри, здесь нет того, что нам очень понравилась япоша, которая без каких-то этих запеченностей. Так, но зато здесь есть Везувий. Так, вторая сторона, горячие закуски. Вот. Креветка тигровая, вот Алина, да, как тигровая раз креветка таки, была. да, очень вкусненько понравилось ей. Черноморские мидии в соусе том-ям, креветки вареные. Мидии в ангале в сливочном соусе. Или в ангале, как там правильно. Ругайте меня. Картофель, крокеты, сырные палочки, лапша, рис. Так, и здесь у нас паста карбонара, нери с морепродуктами, супы, суп том-ям, салаты. Что там происходит? Смотрите, шарики отпустили в небо. Но вот это, друзья, очень плохо. Вот за это людей нужно, конечно, поругать. Ничего хорошего от этого нет. Это шарики отпускают в небо. Ну, да. Это красиво смотрится, но для природы ничего хорошего. Так, возвращаемся. Пицца. Так, а какую ты заказывала из этих? Мы заказали бекон-креветка. Вот она вот здесь она, есть. бекон-креветка пицца. Мне, кстати, очень нравится изучать меню на фоне моря под шум волны. Обычно или музыка, или тишина такая, а тут вот Природная какая-то природная мелодия. такая мелодия, да. класс. Подожди, еще нужно подчеркнуть то, что, смотри, здесь написано десерты в наличии. И у нас как раз-таки, да, тоже на завтрашний вкусный торжественный завтрак будут чизкейки. Ну, мы оставим в описании ссылочку на сайт, на группу ВКонтакте. Заходите, изучайте, дегустируйте, пробуйте. Друзья, обязательно пишите. Сейчас, по-моему, будет все-таки закат. Смотрите, солнце-то опускается. Я думал, что тучи скроют. Нет, оно сейчас выйдет из-за туч. Очень красиво будет. Пробуйте, пишите в комментариях, что вам понравилось, что не понравилось. У меня вот прямо, я так и хотел на закате сделать такое видео сегодня. Пока там Оля собирает вещи, я еще решил немножко отойти в сторону и заснять эту красоту сегодняшнюю. Друзья, добрались до пляжа Азис. Небо еще все в красных лучах. Вывеска, что ли, новая здесь? В этом году мы еще отсюда не начинали с вами вечером гулять. По кабардинке люди еще свободно себе купаются. В основном пляжи опустели. Алина пошла на тренажеры с мамой. Постоянно теперь отрабатывают брусья. Я думаю, что из этого мне подходит вот эта штука, да? Да все, в принципе, Оля. Да ну ладно, это же вообще. Все. Площадка вообще класс. Я сюда сам прихожу заниматься. Немного критики, друзья. Смотрите, уже 18 июня, стройка до сих пор кипит. Этот павильон наполовину как-то там еще делают. Где-то, видите, уже зашились, начали торговать. Где крыши, торцов еще нету. А вот следующее там вообще только каркас. К сентябрю, надеюсь, построят. У нас как-то странно.
всю зиму, всю весну, как обычно, ничего не делают, а потом так вот спешат, торопятся куда-то. Вон ребята работают в жару, зашивают там все. Тут рядом соседний модуль вообще просто металлокаркас. На пляже Жемчужном море тут живая музыка теперь по вечерам. Фонтан красиво, а с правой стороны тут столовую снесли, новую строили, то тоже что-то не построили. Зависла стройка у них куда-то. Людей прям уже все больше и больше. Даже в этой части, когда здесь всегда раньше было как-то малолюдно. В ту сторону тоже толпы. У нас Алина нашла себе идеального спутника для прогулки в вечерней Кабардинке. С дедушкой гуляет, заходит во все ларьки, все по 35, все шлепки. Короче, мы от них ушли вперед, потому что это невозможно с ними гулять. Они там где-то в конце. Самое интересное, что Алина уже свой рюкзачок на дедушку повесила. Короче, парочка идеальная. Где-то там сзади. Каждый ларек все по 30, и все это потенциально, куда им нужно зайти. От цвета неба, друзья, мы входим в часть набережной, где только шашлыками пахнет. Других ароматов не ощущается. Ну а дальше самая шумная часть Кабардинки, самая яркая, самая нарядная. Идем сравниваем соли с Дивноморском, как обычно. Уже начинается потихоньку такая река из людей, выплывающих с той стороны набережной. Ну, очень красиво отсюда, посмотри, Оля, да? Лас-Вегас наш мини Лас-Вегас. Вот, смотри, подсветки заработали уже на плитке, видишь? Смотрите, друзья, заработала вся подсветка на новой плитке на набережной в Кабардинке. Наш мини Лас-Вегас во всей красе. Как вам вечерняя Кабардинка? Пишите в комментариях. Да, все светильники, и вон там, около выхода к центральному причалу, тоже все заработало. И людей, конечно, все больше становится с каждым днем. Новые корабли высаживают, десант здесь из отдыхающих. Вот он, выход к центральному причалу. Но здесь, честно говоря, немного в глазах рябит. Я смотрю через телефон как-то спокойно, а вживую, вот без экрана смартфона, есть такой эффект перебора немного. Тут еще одну пальму искусственную поставили. Теперь тут 3 уже сразу. Друзья, а вот это наша главная артерия к морю, к набережной. Пальмовая аллея. Тут нереально просто много людей. Но вы сами все видите, что тут творится сегодня. Ой, тезка Алексей из Тюмени.
Вы сказали, что на машине приехали? 3 дня назад отгуляли свадьбу в Тюмени. Сели на ВАЗ-2107 на «Жигулях» и приехали оттуда сами. Офигеть. И сколько раз останавливались на ночевку? 2 раза. Два С раза. ночевкой более-менее. Кстати, с продуктами беда. Где? Здесь. Я хотел пива, шашлык, а супруга хотела борща, и мы не смогли найти сразу. Тут этого шашлыка просто вот идешь. Шашлыка, да, вот борщ найти — это проблема. Борщ, столовую, сейчас уже, наверное, просто время уже как бы не то. Может. Часа 3 назад, да, как бы проблем, по-моему, с борщом не было бы. Ну вот мы приехали-то 2 часа назад всего. Только вышли. Просто вечером у нас только дед Алина любит борщ. Или утром. Ну, знакомое лицо. Утром мы садимся завтракать, у меня овсянка, у него борщ. Понял. Ну это так же. Я на море приехал, у меня шашлык и пиво. Вот. Пиво могу посоветовать около автовокзала. Мира революционная. Знаем. Пивной дом, вот там классное есть пиво. Понял, а мы здесь Разливное. на Абрикосовой 2. Это Рядом. Лотос, который. Ну, первый раз неплохо, 2300 сутки получается, но приехали, воды горячей нет. Сейчас такая жара, мне кажется, что она не нужна горячая вода. Ну, Я вот да. сейчас дома, в принципе, почти горячего не открываю. У нас накопительная емкость, он стоит в отдельном домике, но он сама по себе вода набирается уже такая. Не, я когда смотрел, для меня дико, мы вообще с Тюмени, для меня это, открыл горячая, закрыл холодная. Вот, а так с 2006 года здесь не был. Как вот по трассе обстановка? Где участки такие напряженные или какие-то Напряженные. засады гаишников? Вот так как мы ехали на «Жигулях», никто не смотрел на регион. И мы на тюменских номерах пролетели, даже не То смотрели есть на нас. неинтересно, да? Я мог пьяный на ворованной машине доехать с Тюмени сюда. Опасное заявление. Да-да-да. А так вообще, когда-то был у вас Прометей здесь, я помню, как-то даже поднимали, пансионат здоровый тут был. Вот мы с 2006 года, вот я там не был. Ну вот я туда хожу постоянно купаться. А сейчас глянул, там даже фундамента не осталось. Там горы такие, груды бетона. Да. Снесли, вот они лежат уже сорняками заросли. А я плавать научился вот здесь, пляж Но Прометей. пляж Прометей года 3-4 назад не был такой популярный. Там только маленькая часть была благоустроена шезлонгами, зонтиками. Сейчас все вот эти вот буны, между ними везде стоят бунгало, беседки. Раньше ничего не было. Ну, в 2006 году там был Дед Мороз с мешком Балтики семерки баночной и раскидывал у нас под музыку. И мы с пирса все ныряли. Это было уже сколько, 17 лет назад. Но вообще тут все изменилось сильно, вот, по-вашему? Я вот этого вообще не помню. Вот фонтан еще более-менее, а остальное вообще не узнал. Вот как бы. Ну, вода, конечно, пришли прохладненько, но еще с дороги голова такая. Сейчас пиво исправит, может теплее станет, посмотрим. Мне кажется, вы сейчас бокал пива и спать до утра. Не-не-не, мы не сдаемся. Я после такой дороги 3 дня у меня бы не было сил, наверное, гулять. Не, а мы нормально. В общем, в Саратове только мы стояли часа 4-5. Мы так хотели сегодня в обед приехать. Так вообще идеально. Даже на «Жигулях» можно ехать по... А участок вот в районе Горячего Ключа, перевал Молдавановка, там как не было заторов сегодня? А я через этот... Через Новороссийск? Я через Новороссийск. Всё, я понял. Да-да-да. А здесь от Краснодара до Новороссийска, вот эти через станицы, Фивская, Северская, так ехали? Абинск? Да. Ну, в принципе, если понаглее, то нормально. Нормально. У нас навигатор стоит, камеры показывает, поэтому мы чуть понаглее, где надо, так. Но Галстук камер поставили. стало очень много. Вот я езжу постоянно, уже вот М4 все обвесили камерами. Да, но М4 самая скоростная вообще. Вот до этого мы ехали первый день 1300, второй день мы 1000 кое-как, скрипя зубами. И вот за сегодня 800 километров добили. То есть 300 примерно получилось. Вот, ну а так по ценникам на бензин там что-то рассказывали, что там многие ездят. Я разницы не вижу. Просто «Газпром», «Лукойл» там, ну по крайней мере 92-й, 46-48 вот так вот пляшет. У нас на заправку где-то 1010 ушло. И это с учетом, В одну точку. Да. Без платных трасс. Или Да, с ними. А платные трассы у нас что-то, ну, до 1000. Как бы мелочи. А так нормально все. Радует. Хорошего отдыха. Все, Алексей, Спасибо рад за был. отзыв. Я уже года 2 смотрю. Спасибо. Ну, этот отзыв войдет в сегодняшнюю вечернюю кабардинку. Ой, я сейчас покраснею. Друзья, думал провести прямой эфир на днях. Тут намечается немного свободного времени. Сейчас тестировал сеть, интернета нет вообще. Ни Мегафона, ни Теле2. Я даже не знаю, как быть и что делать. У нас тут всегда проблема была с интернетом, но сейчас она еще сильнее обострилась. Я вот фотку 10 мегабайт не могу отправить, уже отхожу минут 15 еще. Ищу сеть тут по центральной точке Кабардинки. Мне кажется, в этом году сезон будет, наверное, самый максимальный по количеству людей. Морская вьюга. В общем, хожу, интернета так и нет. Срочно нужно поделиться медиа, но не получается ничего.
тоже уже все фонари включились. Как тебе, Алин? Круто. А? Круто. Круто? Побазинка круче, чем на мост. Гости, да? Да, приглашаем в Одиссею. Заходите, видите. Я говорят, заходили в гости. Да, заходили. Неоднократно. Я, если честно, уже забыла. Очень много людей передавали вам привет. Спасибо большое, передавали. Такие же вот, как мы. Как вас зовут? Алексей меня зовут. А тебя? Матвей. Матвей? Откуда вы? С Липецка мы приехали. Давно? Нет, 2 дня назад. Как дорога? Вообще нормально. Приветствую вас. Здравствуйте. Вместе. А, вы вместе? Да. А, я понял. Вас как зовут? Сергей. Ну, вставайте вместе, чтобы вот тут рядом были. Как дорога? Нормально, 12 часов. 15? 12. 12? 12. Да вы прямо, не знаю, ракета. Мы выехали просто в час ночи по М4. Ночь пролетели Да, просто. я проскочил. Так что Здесь где и почем? коллективно 29. Цена. Дом Енисей. Цена в сутки. 2300. Сколько человек? 3. За троих. Да. Купаться куда ходите? А на свой пространстве. Потом туда, На кубики и дальше. Даже Влево от кубика получается. влево, да. Как вам здесь вообще вечерняя обстановка? Нормально. Я уже 2-й год сюда приезжаю, вот как своим. вчера в Омеге гонял. Так? В Омеге был в клубе. Понравилось? Отлично, да. Я 2 года назад там был. А до скольки они работают? Воспоминания. Что? До скольки они работают? До скольки? Да, до 5 утра. До 5 утра. То есть отлично. Людей много? Молодежь, народу много. Отлично. Там, получается, закрытое помещение? Ну, на 2-м этаже, получается, здесь центральный пляж, да, закрытое помещение, да, находится там на 2-м этаже, да. Отлично. Спасибо вам за отзыв. Воспоминания, да. Ты молодец. Хорошего отдыха. Вам спасибо. Пока. Все, с Липецка привет. Тут все как обычно. Музыка качает, дикие визги, крики. Оля говорит, я больше уже не хочу никакого экстрима, на такие аттракционы не пойду. Предлагали ей. Я тебе билет купил на Блеватрон. Я сегодня дедушке уступаю. Ты же хотела похудеть. Я могу. На Блеватрон? Да. Вон туда, Алин. Наверх? Нет, вот видишь, вот она сейчас крутится. На нее. Я уже откатала свое. Я поверить не могу, неужели я на всем этом каталась. Сейчас смотрю на это со стороны и как-то я не знаю. А сколько, 2 года прошло? Да. Получается, в том году я уже не каталась, а в позапрошлом. Каталась, нравилось. Ну, видишь, Алина, туда пойдешь? Вот на эту. Нет? А вот на сразу. А я думал, туда тоже пойдешь. Мне кажется, подрастет пойдет. Как зовут вас? Владимир, Откуда приехали? Ногинска, И как тут? Московская область. Нет, я говорю, как вам здесь? Классно, уже 4-й раз приезжаем. Где и почем? Коллективно 37, 1300 сутки. За двоих? Да, двоих. Как там заполняемость? Ну так, народу есть, но немного. Немного? Немного.
смотрю, тоже все говорят, что много свободных номеров пока в июне. Как вам здесь по ценам? По ценам нормально, нормально, все устраивает. Все устраивает? Да. У нас, как комментарий не откроешь, постоянно снимаю обзоры цен по курортам. Там столько критики, что тут у вас все так дорого, пусть сами это едят, лучше в Турцию, лучше в Таиланд. Не. Вот вы говорите, все нормально. Не, все нормально, все вообще прям. Все дешево, ну нормально, цен, нормально. Какие вам тут нравятся кафе, столовые, заведения, куда вообще Ну ходите, мы не вот ходите? в уют ходили. Потом в Престиже были. И так, нормально. Больше так особо никуда не ходили, только два кафе. А пляж какой нравится? Пляж, что мы ходим, Акрополь. Туда аж. Да. Там поменьше, да? Ну да, там что-то неудобно, раздевалок нет. Там нет раздевалок? Нет, на Акрополе нету. Вот это, конечно, минус. Интересно. А они вообще официально его открывали? Там есть желтый флаг или спасатели? Не, ну там дальше пляж Кабардинка, может там что-то есть. Там, да, там, Ну там, да, же, да, а там здесь- же санаторий. Не, ничего нету особо-то. Слушайте, ну я помню, пляж Акрополь, в том году там были раздевалки, еще их на замок закрывали постоянно. Не знаю, нет. Ничего нет. А вы спрашивали там у кого-нибудь? Не, ну я как, мы когда спускались, там вот, вообще ничего. Они не в самом низу, они чуть-чуть как бы по пути на пляж. Мы раньше, когда в том году ходили... Они около массажа ларька там стояли, раздевалки. Да? Не знаю, я раньше, когда еще не было новой набережной, да, выходили, слева были деревянные все старые. Мы там переодевались. Там выходишь с пляжа, да, пройдешься, и там переодеваешься. Да, вот я о них и говорю, Да, что... да, нет. Да, Понял. Я там просто не был Вы, наверное, давно. про них, да, говорите? Да. Нету, я вас понял. А так нормально. Спасибо, хорошего вам отдыха, Спасибо. удачи. Рад увидеть. Когда там я могу посмотреть? Завтра утром. Все, спасибо, Алексей. До свидания. Давайте, всё. Там свое интервью без камер, да? Всего счастливо. Хорошего отдыха. Жизнь на море, привет! Привет. Положитесь в канал «Жизнь на море» YouTube. Солнышко в руках и вино звезд, небеса. Из других планет светит нас. Мне так хорошо с тобой мечтать об этом. Где-то над землей мы парим с тобой в облаках, как лавина снежная вдаль. Нас накроет счастье и целым ветром. Это танцор диско. Очень нравится новая вот эта вот подсветка на плитке в Кабардинке. Не знаю, сегодня увидела первый раз, но, кстати, мы в прошлый раз приходили, ее пока что еще монтировали. Сегодня все работает, сегодня все горит. Не знаю, мне кажется, Кабардинка заиграла какими-то новыми красками. До этого, помнишь, мы зимой был Норд-Ост, а мы ходили с тобой в ту часть На новую часть, набережной, да. И там тоже, но там этих фонариков поменьше. А здесь в некоторых зонах вот эти вот прям такие скопления. Ну, короче, красиво. Мне прям нравится. А еще мне нравится цвет. А мне, говорю, мне видноморский цвет нравится. А мне здесь вот этот серый с темными вставками нравится больше, чем видноморский. А вы можете написать в комментарии, что нравится больше. Привет, друзья! Так, погодите. Можно я немножко поругаю? Ребята, я не понимаю. Вот, смотрите, вы смотрите канал, да, «Жизнь на море». Он один такой по Краснодарскому краю. Я знаю, что многие не смотрят без подписки. Пожалуйста, подпишись, поставь лайк человеку, делай добро человеку. Надо 300, ребята. Я знаю, что больше 400 тысяч людей смотрят именно этот канал. Просто человек
сам по себе мне приятен, я всегда говорю и не рекламирую я сейчас. Вообще ни в коем случае. Я говорю, все хорошее, приятно. Именно вот этот человек показывает. Я перерыл YouTube, я посмотрел, что кто показывает. Аналогов нету. Сорян, друзья, такие дела. Так что сейчас возьми прямо сейчас подписан, колокольчик и просто лайк поставь. Пусть порадуется человек. Все! Я не знаю, что вам Шира рассказал. Надеюсь, все хорошо. Алина стесняется. Танцуем, девчонки! Так, ну что ж, дорогие друзья, я думаю, вы немножко разогрелись. Пора начинать дискотеку. Ну что ж, друзья, мужики, ребята, бросайте алкашку, давайте немножко попрыгаем. Любители японской кухни, обращайтесь. Так, давайте попрыгаем. И, конечно же, дорогие друзья, хочу напомнить, у нас в гостях самый лучший блогер Краснодарского края. Канал называется «Жизнь на море». Вот этот человек. Дайте немножко пошумим, друзья, дайте шуму. Кто подписан на него? Кто подписан, друзья? Да, подписаны. Так, друзья, ищите себя завтра на эфире, друзья. А пока мы потанцуем. Головодка, поехали! Давайте ближе к танцполу, ближе. Давай. Идем. Кайфуем. Что я далеко от тебя. О, да, детка, кайфуй. Нам нужно 300 тысяч спартанцев. Ты обещала написать, обещала рассказать, как живешь, как тебе там сложно. Ты обещала долго ждать и страдать, и сгорать от любви, но это невозможно. О, да! Нет ни строчки от тебя, ни словечка от тебя. Зря поверил я твоим признаниям. Да, может это было зря, может это было зря. Ты скажи, так, что Голодовка, давайте дружно вместе. Крошка моя, я по тебе скучаю, я от тебя письма не получаю. Ты далеко и даже не скучаешь, но я вернусь и ты узнаешь. Что я узнаю? Что я далеко от тебя. Ну, не особо так далеко. Поехали! Что еще произошло, сколько времени прошло, ты не едешь, не звонишь, не пишешь. И вот он мне начал по видео в ютубе показывать кабардинку и начали смотреть ваши ролики. Прям очень круто рассказываете, очень нравится, все классно. А как продолжайте в том же духе. Спасибо. А как вас зовут? Откуда вы? Катя, Москва. На чем добирались? Мы на поезде, потому что все аэропорты закрыты, соответственно, выбора не было. А в Сочи аэропорт работает, а потом автобус, ласточка Нам или проще Грифон? сесть на поезд, сутки, как говорится, отдохнуть в поезде, а потом здесь Чем тут тусоваться. вот этого, да, вот пересадки, да? Так, Кабардинка очень крутое место, очень понравилось. Что по ценам, где и почем отдыхаете? Мы, кстати, отдыхаем на сейчас, где вот чертово колесо. Корницкого? Туда, да, Корницкого 2А. Отельчик там. Сколько у нас? Ну, у нас эконом 3 номера, 1800 номер сутки. На 10 дней мы приехали. В принципе, очень нравится. А эконом, вы говорите, там санузел в номере? Санузел нет, санузел этаже? один. На этаже. На 3 номера уличный санузел и душ. Там есть свободные номера или все занято? Ну,
Плюс-минус. Сейчас пока плюс-минус. Но я думаю, то, что сейчас сезон пойдет дальше. Мы в начале сезона проскочили, мы уже здесь 4-й день. Как вам цены здесь? Блин, в принципе, мы сегодня ездили в Геленджик погулять, я там тоже ни разу не была. И сравнивали цены, вот даже элементарно на мороженое. Разница есть, в принципе, все устраивает. Ну, мы на это рассчитывали. Мы в том году отдыхали в марте месяце в Сочи и отдали столько же денег вне сезон там, сколько здесь в сезон сейчас отдаем. Поэтому, да, все нормально. Я думаю, те, кто едет отдыхать, примерно понимают, что нужны деньги. А вон как раз супруг, который вас тоже со мной смотрит. А где он? Вить! Вить! Они не видят. Там много мужчин, я не знаю, Да, кто именно Виктор. Панда. И панд много. Не, панда одна. Вить! Сейчас, секунду, я его позову. Здравствуйте. Это говорящий. Виктор Панда. Да, Виктор. Классно. Все посмотрели, все круто, посетили те места даже. Собираемся дальше. Сфоткаться можно с вами? Конечно. Я уж сфоткалась, тебе нельзя. Я тоже хочу. Да, сфоткай. До Будем свидания. дальше смотреть, ждать ваши выпуски. Спасибо. Все, спасибо. Пока. Пока. Пока-пока. Друзья, на этом все. Всем пока. Прожимайте кнопку «Мне нравится» под видео. Если все нравится, обязательно подходите к нам, когда видите в городе, оставляйте свои отзывы об отдыхе.